Хотите узнать, как звучит стыд на английском? Blush – краснеть. She blushed when he complimented her. Она покраснела, когда он сделал ей комплимент. Awkward – неловкий. It was an awkward moment when no one laughed at the joke. Это был неловкий момент, когда никто не засмеялся над шуткой. Misunderstand – неправильно понять. I misunderstood what he said and it got awkward. Я неправильно понял, что он сказал, и получилось неловко. Flustered – взволнованный, растерянный. He got flustered when asked a tricky question. Он растерялся, когда ему задали каверзный вопрос. Regret – сожалеть. I regret not saying hello to her at the party. Я сожалею, что не поздоровался с ней на вечеринке.